Лучший игрок команды «Центр» признан Храпунков Иван. Вань, поздравляю с наградой. Очень упорная битва. В итоге 4-4. Какие эмоции у тебя? Как игра вообще? Ну, хорошо. Смогли дожать все-таки в конце. За счет чего? Как думаешь, что вам тренер, может, сказал в конце? Мне ничего не говорил. Тебе ничего не говорил? Леха забросил, я думаю, ему кубок дадут. Ну тоже логично, можно было дать. Вань, что скажешь по сопернику? Ну, хорошо играл. Как ты пришел в хоккей? Как ты решил заниматься хоккеем? Расскажи, немножко поделись. Ну, я подрос немножко, мне папа сказал, будешь в хоккей играть, я решил и играть начал. Как ты выбрал амплуа вратарь? Потому что вратарь, очень сложно выбрать. Ну, я Ворота? решил один раз попробовать, мне понравилось, и я встал.